Всем привет из Нового Мыса, здравствуйте. Вот остатки КМЗ покрашены. Не люблю красить, но приходится. Вот она, покраска. Дмитрий Владимирович, приветствую всех. Дядя Дим. Также под заказ, я уже говорил, сосед попросил. Ребят задают вопросы, как что сделать. Некоторые задают вопросы. Шпильки стоят. Вот. Здесь шпильки. Вот они. Мы их удаляем и ставим болты. Когда мы устанавливаем на КМЗ, мы просто вместо шпилек ставим болты. Сюда. Так. Система выхлопа. Оставляем УДшную. Она такая нормальная, тихая. Где оригинальная? Вот. Эта бухтелка Lamborghini, она удаляется и ставится, вернее, оставляется от КМЗ. Вот, видите, как сделано. Еще раз. Вот полурама выпилена. Вот она была профильная труба, мы ее выпилили. Уже много раз показывал, как это делается. Здесь проточечка делается под болт. Вот. Так что так. Вот так получается. Андрей Михайлович, тебе отдельный привет. Выздоравливай, заживай. С такими парнями, как ты, победа будет за нами. Все будет Россия. Вот, Андрюх, давай, от души. Я рад с тобой был сегодня познакомиться. Мы с тобой поговорили. У тебя такой же малыш, на котором твои детки учились кататься. Прям вот от души. Выздоравливай. Дядя Дим, всем привет. Все. Всем нескончаемого творческого зуда, как всегда от нас.